Ну вот, уже все стоит на месте. Другой барабан вставил. Манжету уже поставил. Осталось мелочи. Соединить провода. Ремень вот сейчас накинуть. Одной рукой, может, получится. Ха! Только. Ставим одной рукой. Что значит профессионалы, блин? Ха-ха-ха-ха. Ну вот, сейчас эти провода подсоединю на место. Можно включать. Все готово. Так, это на место. Что-то это не стало. Все это стоит. Осталось подключить один патрубок. Так, сейчас где-то. Это уж тоже мелочь жизни. Вот этот тоненький шланчик сейчас встанет сюда. Ну и все, в принципе. Все готово. И две стеночки прикрутить. Все стоит. Все как надо. Позже покажу, как она работает.